добра и зла, прямо плоть края, хоть в углу избы, хоть равнине моря. Я жил в шалаше у гуляй ручья, жил совсем один и не ведал горя. Посадил сосну, хоть пока одну, пусть себе растет на земном шаре. Сделал 100 дорог для потомков впрок, муравьям помог уцелеть в пожаре. Не ловил я щук на смертельный крюк, не тиранил змей, соболей не трогал. Но на днях ко мне заявился друг поднабрать здесь сил и груздей немного. И не стало вдруг моего лица. Мой дружок во всем проявлял умелость, помогал он мне не с того конца, подпевал он мне, только мне не пелось. А когда он мне стал читать мораль, я себя сдержал, только страшной силой на ружье взглянул и без слов шепнул: ох, уймись, мой друг, одноклассник милый. Превратился шалаш в цитадель тюрьму. Стал я жить как вор при сплошном конвое. Добро делать можно и одному, а для зла нужны двое. Добро делать можно и одному, а для зла нужны